Оце надо було так взбодрить мене з самого утра. Всем привет, вы на канале Guard.ua. Если что, то несколько часов назад я завершил стрим, решил такой отдохнуть и испытать удачу снова в этой игре, поэтому я там обещал записать убийц через нового героя, все такое, вот поэтому сегодня что? Правильно, мы будем пытаться испытать убийц. Испытать убийц, боже. Обучить. Фу, обучить. Боже. Нормально такой у меня старт получился. Испытать, обучить. Короче, сегодня мы будем пытаться играть на убийцах. Испытаем удачу по полной программе. Если мне все хорошо повезет, то я, соответственно, убийцу выкачу. Если же не повезет, то, соответственно, выкачу какой-то другой контент. Если что, то на завтрашний день, для вас это сегодняшний день, у меня был немножко другой контент, и о нем я спойлерить не буду, поэтому я просто скажу, что был немножечко другой контент. Если у меня, соответственно, получится записать сейчас убийц, то я, соответственно, выкачу убийц. Не получится, ну и черт с ним. Вот, как видите, я целенаправленно взял сейчас убийц много. Двелины пришло, но плевать на те двелины, как я говорил, топорно пойдем в убийц. Ну вот на самом деле двелины как-то не особо хочется скипать. Ну, слишком сильно. А вдруг мне Лина в 2 звезды придет? Что-то оговорочка по Фрейду нормально так летит. Вот, прикиньте, а если бы я сейчас Лину не скипнул, у меня была бы Лина. Эх. Ну, чего нет, того нет, правильно. Опа! Конечно, минус броню берем. Конечно, мы берем минус броню. И на это есть веские причины. Почему? Смотрите, если в него пойдет еще дезолятор, и если у меня еще будет сверху кераса, то я буду давать чуть ли не минус 30 брони. Ну, примерно. Ладно, слишком много я сказал. Короче, дезолятор дает минус 12 брони, а кинжальчик первого тира дает минус 6 брони. Это уже минус 18 брони. Была бы кераса, то она бы давала еще минус... Так, реально, минус 30 брони бы давал. Короче, есть идея. Будем играть через убийц, и это все хрень мне сейчас пришла. Не хочется, конечно, не скипать плащ-пальто. Плащ-пальто — это сильный предмет, особенно когда будут какие-то магии и тому подобное со старта. Лучше бы я не скипал. Боже, какая жизненная жиза. Я уже забыл, когда последний раз мне со 2-го тира приходили адекватные предметы. Серьезно. Забыл. Тупо не помню, когда мне последний раз приходили адекватные предметы. Рейнджер Биру там играет уже со старта через устрик. Ну, в общем, предмет 1-го тира, который дает минус 6 брони. На самом деле это четкая тема. Потому что у всех фигур там, ну, мало у кого есть больше 6 брони. И вы тупо бьете по 100% урона. Плюс я играю через убит, поэтому все четко будет. И вот, кстати, у меня сейчас Гриттер 2 звезды собрался. Хотя, на самом деле, Гриттер 2 звезды — это такая, ну, слабоватая фигура. Реально слабоватая фигура. Вот. Не верю я убийце от слова совсем. Я скептически отношусь к убийцам в этом патче, потому что на убийцах играть надо только тогда, когда у тебя все идеально идет со старта. У меня сейчас на самом деле не совсем идеально идет все со старта. У меня вот как бы Гриттер есть 2 звезды, но он не имба. Вот серьезно, он не имба. Поэтому, ну посмотрим. Может он мне и затащит. Да, его как саппорта можно использовать. То есть смотрите, вы играете на убийцах, у вас есть Гриттер, собрали его в 3 звезды, дали ему, допустим, какой-то там драконий рог, либо же что-то на ману, он накинул свою хрону на себя. И, соответственно, всем увеличил скорость атаки. Круто? Да. Очень круто. В 3 звезды там нормально такой прирост. Но мне стоит еще что-то добавить? Мне что-то стоит еще добавить по убийцам после вот такого вот сейчас раунда? Я думаю, нет. Лайк этим молодым. Особенно Гриттеру. Да, у меня сейчас нету как бы ничего на скорости атаки. Но на самом деле были бы у меня какие-то молнии. А еще лучше была бы у меня мартретка в 2 звезды. То все было бы замечательно. А еще лучше, если бы у меня была маска берсерка, был бы антимаг в 2 звезды, была бы палка на скорость атаки и еще одна палка на скорость атаки. Даже минус броня не нужна. Вообще плевать. Вот. Ладно, короче, перед тем, как мы сейчас, знаете, ну я уже как бы погрузился в карточку, но все же, я об этом скажу. Ребят, 69 человек осталось до 2000 подписчиков. И именно ты мне можешь помочь в этом. Что ты должен сделать? Поставить свой лайк и комментарий от 3 слов. Все. Огромнейшее тебе спасибо. И кто подписался, тоже огромнейшее спасибо. Хочу достичь 2000 подписчиков. Очень хочу. И надеюсь, мы с вами это сделаем. Нормально. Ну вот, 3 убийцы. Ну, на самом деле, наверное, стартовать с 3 убийц старта — это ошибка. Реально ошибка.
Я буду, наверное, покупать волшебников, потому что, смотрите, придут мне волшебники. Я, соответственно, могу поставить 9 убийц через волшебников. Потом я их, соответственно, распродам, когда там возьму уровень и так далее, и так далее, и так далее. Ну, наверное, так и стоит мне сделать. Тут, кстати, есть такие метовые персонажи. Есть шаман, пятерочка. Собрать его в 2 звезды он будет разваливать, если еще и агоним есть. Ну, короче, я чувствую, у меня каточка будет совершенно непростая. Непростая. Да. Ну ладно. Ну и ладно. Кстати, ребят, в моем телеграм-канале проходит опрос, какую игру сюжетную пройти на записи. Поэтому, ребят, кому интересно, зайдите в телеграм-канал и дайте свой фидбэк. Пока что там побеждает метро. И я буду проходить метро с первой части. В скором времени, если что. Осталось там буквально пару дней, и я начну уже проходить метро с первой части. Вот я уже, знаете, я уже пожалел о том, что я не взял сейчас... Я уже пожалел о том, что я не взял рукавичку. Ну, о, мартретка. Спасибо, что есть мартретка. Мартретка меня успокаивает. Не особо я хочу сейчас, конечно, предметы отдавать мартретку, но пока что будет слабый. Не особо в нее как-то верю. Лучше как-то так сделать. Пусть морф со своей способностью будет. Потому что морф хотя бы закастуется, там хоть какой-то никакой, но нюк будет. Какой-никакой, да будет нюк. Правильно? Я думаю, правильно, я думаю. Но медасик все-таки, наверное, стоило бы взять мне. Как минимум, я одного кабана бы схавал. На одну фигуру было бы меньше. Также касается этой змеек. Чё-то пока что меня как-то пинают. Неприятно пинают. Криты не вылетают вообще с синергии. Очень редко криты вылетают. Но когда я соберу 6 убийц, уже будет попроще играть. Все-таки со старта, наверное, лучше играть либо же через лустрик, либо же играть лучше через какую-то метовую там сборочку, лайтовую, допустим, через тех же самых... Ну, попади, пожалуйста. Ладно. Зато у меня полный волшебник есть. Но пока что их поставить не могу. Некак поставить. Можно было бы сейчас из расширенного пула как бы взять какого-либо демона. Но не буду делать пока что. Пока что я этого делать не буду. Мартредочка, пожалуйста, соберись ранее в 3 звезды. Я очень тебя прошу. Пока что у меня 4 лустрик. Но там еще 2 чувака играют на лустрике, поэтому я думаю, в скором времени не придут. Вот, например, как сейчас. Поэтому, в принципе, можно как бы расслабить свои булочки на лустрике. Хотя, лучше бы, наверное, на лустрике был. Так бы я хотя бы денег получил побольше. Сейчас мобы. Но я, кстати, мобов могу не пережить. Типа с таким-то столом я в действительности мобов могу не пережить. Только если уровень брать. Но я, наверное, выйду лучше в экономику, чем в уровень. Наверное, поставлю вот так вот хан. Ну, короче, мини-хана. Бару поставлю. Пусть он станет. Может, получится. Там жрецы собираются. Против жрецов не будет кровь из носа, необходимый медальон. Но мне нужна и рукавичка. Там орк-охотник из 2 звезды. Шансы то, что я смогу сейчас затащить мобов, на самом деле, ну, очень маленькие. Только если криты прокнут. Только если прокнут криты и станы моего убийцы. Слабый стол. Очень слабый. Не верю в этот стол. Удивлю... То есть вы сейчас накритовали в мобов так прекрасно, так замечательно, но не смогли накритовать в кого? Кстати, наверное, я вот этого тролля жреца возьму. Будет вместо танка у меня. Будет вместо танка впитывать урон. Ну что, я думаю, рискнуть и попробовать переделать предмет, потому что вот этот лук, он бесполезен максимально для меня. А, понял, принял. О, какой... Я думаю, вы прочитали по губам. Предмет тот, который я ждал. Тот, который я хотел. Желаннейший предмет. Ну, да. Мне нужен гиперстон.
Дезолятор, бусы. Вот эти вот 3 предмета, которые мне кровь из носа необходимы. Все остальные предметы мне вообще не нужны. Ту-туру. Ну ничего. Пока что ничего. Живем. Хилимся, живем. Так, морф 2 звезды, отлично. Ну так, у меня Гриттер по-любому какую-то дичь стырил, потому что там всего лишь 2 персонажа было. Надо будет с морфа сейчас, наверное, убирать этот кристалл. Ой, с морфа. С Гриттера. Крест это хорошо. Поэтому отдам, пожалуй, его морфа. Я надеюсь, хотя бы морф стырит более-менее нормальную способность. Надо выходить в деньги. Наверное, нужно собрать 7 уровень. На 7 уровне мне, скорее всего, стоит паролиться. Паролиться. О, тут будут боги, жрецы через Лину. Понял. Понял, принял, не дурак. Так вот. Наверное, стоит мне взять уровень 7. На 7 уровне стоит паролиться. Найти волшебников, играть через волшебников, собирать мартретку в 3 звезды. Соберу мартретку в 3 звезды, нужно брать уровень будет. После того, как возьму уровень, мне, соответственно, нужно будет выставлять свою синергию полностью. То есть это будет 9 убийц, плюс новая синергия через устрашение. О, нормальная способность закастил. Хорош! Тигр, лев. Рррр. Это трындец, товарищи. Где там 15 уровень? Я хочу это скипнуть. Я хочу скипнуть этот ужасный предмет. В самом деле, если же новая синергия, она будет не очень. Вот очень даже не очень. То у меня есть идея. Можно попробовать будет найти синергию Киры. Если мне 4-го тира упадет камень Киры, то мы можем, соответственно, сделать нереально мощных убийц. Звучит как план. Надежный, как швейцарские часы. Так, ну тут орки мне сейчас дадут по губам. 100%. 100% дадут по губам. Ага, ага, пошел урон. Все, да, давай. Ну хотя бы... Кого ты, падла, бьешь? А, там агро сработал. Я уже думал, что у него начались приходы какие-то там неизвестные. Вместо того, чтобы лоу хп добить, он хай хп берет. 2 кабана еще саманул. Да. Без перчатки это со старта это грустно как-то. Грустинка какая-то. Надо 15 раунд срочно. На 15 раунде нужно будет искать, соответственно, предмет. Потому что все остальное бред. На 6 уровне можно будет поставить себе 6 убийц, да. На 6 уровне будет хорошо. На 6 уровне у меня хотя бы будет призрачная надежда какая-то на урон. Но я в целом надеюсь, что, конечно, ко мне придут сейчас уже волшебники, и я поставлю себе 9 убийц. Да. Пахнет чем-то коричневым, да? Не, на самом деле, если говорить объективно, старт у меня более-менее хороший. Почему он более-менее хороший? Потому что, смотрите, у меня 87 хп, у меня 5 уровень, 52 монетки. Хорошо? Хорошо, есть 2 двойки. Старт мог быть намного хуже. Боже, нет, это призма, она бесполезная, когда у тебя толпа народа сидит тупо через лустрик. Что-то адекватное стырить невозможно. Мне срочно нужно этот бред рольнуть. Мне этот предмет вообще не пригодится. Ни в начале, ни в середине, ни в завтрашнем дне. Мне вообще никогда этот предмет не пригодится. Интересно, я хоть собак заберу? В Гриттера закину этот предмет, потому что у него есть крест. Хоть помолимся. Chaos School там держит 7 уровень, винстрик 9. Че знак вопроса такой пишет? Че происходит? Чего так долго? А там у человека действительно сильный стол. Не считая полных жрецов, у него там сильный стол.
Верю ли я в свой стол? Фу. Верю ли я в свой стол? Нет. Не верю. Не верю вообще. Хотя на самом деле у меня сейчас первая тычка будет с 500% урона биться. Если они в один таргет скинутся, под минус армором, должно быть хорошо. Но, по-моему, хорошо не будет. Или будет? Не, мартретка там наваливает, будет здоров. Ну, тупо, однозвездочная мартретка 2000 урона и гриттер в 2 звезды со шмотками 2900 урона. Кто лучше, как думаете? Я худею без баяна. Нет, 200 урона тычка. Это хороший предмет. Это реально отличный предмет. Мне нужно только медальон будет найти. Желательно несколько медальонов мне нужно будет найти, потому что там есть жрецы. Там 3 типа играют через жрецов. Там чел нашел себе уже лину 3 звезды. Неплохо. Я, в принципе, эту лину смогу порвать. Минус только в том, что мне нужна мартретка в 2 звезды уже. На такой стадии игры у меня должна уже быть мартретка, но ее нет. Как говорится, все, что мне должны, они простили. Какой же гриттер бесполезный. Короче, ребята, если вы захотите керить гриттера, 1000 раз подумайте. А еще, кстати, один момент. Забыл сказать. Если что, то на гриттера не работает минус броня. Этот момент я как-то вообще забыл. На гриттера не работает минус броня. Запомните. Это фишка гриттера. То есть все синергии работают, такие как маги, нежить. Что там еще? Маги, нежить, охотники. Все эти синергии работают, зато минус броня не работает. Сильно. Очень сильно. Где мы... Не, ну да, нормально. Я его еще каким-то чудом выиграл, прикиньте. 5500 урона гоблин нанес. 5500 урона. Получается имба. Надо ролиться, как по мне. Мне надо тупо ролиться. Надо тупо искать мартретку и все. Если я хочу хоть что-то достичь, мне нужна мартретка. О, Рики. Здорово, Рики. А вместо кого? Вместо Сларка. Рыжелис берем. Хотя на самом деле мне не Рыжелис, ни Никс, они мне сейчас не нужны. Верю ли я в Фир? Естественно, поэтому я его скипаю. Не знаю, короче, пока предметы отдам в этого убийцу Горна. Я в него как-то поболее верю, чем в кого-либо другого. У него тычка хорошая. Такая, знаете, увесистая. Ну и будем тупо искать мартретку. Все. Я на 7 уровне остаюсь и пока буду ролить, найти мартретку. Мне нужна мартретка. Без мартретки мы дальше не пойдем. В этом нет смысла. Не собрал основного керри. Идем next. Сейчас в новую синергию я не верю от слова совсем. У меня вообще нету ничего, чтобы играть против новой, на новой синергии. То есть, я бы понимаю, если бы у меня было, допустим, 6 убийц, у меня была мартретка в 2 звезды, хорошие предметы, то да, тогда еще можно было бы как-то поиграть, но сейчас конкретно нет. Кстати, вот эта вот волшебница эльфийка, она зачастую руинит, если что, убийца, потому что первые убийцы, они прыгают в те цели, которые находятся в оцепенении вот этом. И это на самом деле так тупо отчасти. Хотя, говорит, нормально-то гриттер накидывает. Видели, сколько я брони хаваю? На 50% больше урона наношу под броней. Сильно? О, да. Короче. Понял. Короче, ближе к ночи. Вот эта вот новая эльфийская волшебница, она зачастую руинит убийцам их прыжок, потому что они делают первый прыжок, они прыгают ну, именно на эти фигуры, а эти фигурки находятся в оцепенении. И, соответственно, первый прыжок они как бы лесом прокидывают. Это так тупо. Почему нельзя сделать так, чтобы эльфийская волшебница накинула свою способность, и убийцы прыгали уже на те цели, которые не в оцепенении, чтобы не тратить время? Если что, это дорогая секунда. Секунда времени. Это слишком дорого. Это очень дорого.
Ну вот сами скажите, что думаете на этот счет? Они прыгают, они пытаются ударить эту цель, а не могут, потому что там оцепенение. Они ничего не могут с ней сделать. Бить-то не могут ее. И они еще секунду тратят времени. А за секунду они могли уже пару тычек нанести, если что. То есть секунда времени именно в убийцах важна как никогда. Еще тут тупые эльфы собираются, против которых мне нужно будет МКБ. Ну вот, минус 14 брони. Тут маска 5-го тира. Неплохо, неплохо. Чел, наверное, радик искал. Почему я говорю, что эльфы такие собираются? Потому что я играю на убийцах, и мне нужна мартретка, а он будет собирать мою мартретку. 100%. Ты издев... Мне рыжий лис идет. Мартретка где? Я спрашиваю. Мартретка, ты где? Нужен ли мне рыжий лис? Я думаю, не особо. Прикиньте, несмотря на то, какой у меня сейчас стол, я еще и вырвался как-то в топ-1. По хп, по крайней мере, по деньгам. Интересно. Интересно. Там Рейнджер Биру имеет винстрик 4, 48 хп и Лина в тройку у него. Не очень хорошие новости для меня. С Линой тройкой придется пободаться немножко. Нужно будет Рики по-любому ставить, чтобы Рики накидывал тучку конкретно там, где находится компания вот этих вот Рейнджер Биру. Так куда... Надо выключить. О, Мамора. Ну все, все, ребят, скилл пошел. Смотрите. Сейчас я найду мартретку в 3 звезды. Проверяйте. На изиче. На одном дыхании. Угу. Так, ну Рики есть. Вместо пока рыжего лиса поставлю. Надо скипнуть один предмет. Медальон. Спасибо. Спасибо, хотя бы медальончик не с первого раза пришел. А не губозакаточная машина. Так, дорогой мой, какая у тебя там расстановка? Ты в углу здесь находишься? Ага. Значит, мне надо сюда куда-то поставить. Вдруг кто не знает, как работает способность Рики, если что, он накидывает ее зеркально той точке, где вы находитесь. То есть, смотрите, если сейчас у меня Рики находится в правом нижнем углу экрана, то Рики кастанет свою тучку в левый верхний угол. Там, где он типа находится зеркально. В 3 звезды Рики нет смысла ставить в угол, потому что он там, грубо говоря, половину своей тучки в никуда кастует. Да, Рики прикольная тема как дебафер, потому что его можно реально использовать на старте игры. Ну, не на старте, а точнее в лейте игры. Он работает под духа 5. Ну, кстати, я даже могу его чуть-чуть правее поставить, точнее левее поставить. Даже не левее, вот так вот. Видите, куда я тут сейчас показываю, короче, мышкой? Туда я могу поставить. Ай, дурак! Фу. Короче, я-то бяку сделал. Я-то маску в него отдал. А он не кастит же свою способность в маске. Я почему-то подумал, что это пассивка. Ничего страшного, бывает. О. О! Кого мы хотим скипнуть? Рыжего лиса хотим? Я думаю, хотим. Хотя ладно. Убийца Горна скипну. Мне, правда, конечно, некому сейчас отдать эту маску. Я рассчитывал на палку. Ладно, пойдет, тебе пойдет. О, вот видите, куда он точку свою закастил? А там у меня, ребят, нет. Ну это, короче, ситуативные Рики. Если правильно его использовать, то, в принципе, будет неплохо. Серьезно, будет неплохо. Кстати, наверное, я зря наговариваю на рыжего лиса. 4500 урона нанес. На секундочку. Так, ребят, 4500 урона молодой нанес. Похоже, в действительности я зря на него наговариваю. Мне Гриттер идет, будь здоров. Я, конечно, мартретку хочу, но Гриттер тоже, в принципе, неплохо. Так вот. Если грамотно его использовать, то будет хороший такой персонаж, на самом-то деле. Хороший такой дебафер. Я пока Горн продам.
Я потом его найду. Мне нужна мартретка. Я не верю в Мамору сейчас. Если я буду верить в Мамору, то это аукнется мне так. Спасибо. Спасибо, что я за 20 монет нашел себе мартретку. Теперь я могу ее закерить спокойно, без угрызений совести. Рыжего лиса я, наверное, скипну. Я потом, если что, его найду. Если он мне, конечно, понадобится. Чё я так не верю в рыжего лиса? Объясняю. У рыжего лиса есть очень огромные приколы с его круткой. То есть он может на месте, на любой дебаф он может прокаститься тупо на месте. Вот в тупую может на месте прокаститься и все, прокрутиться. И делай, что хочешь. Это так тупо. Это очень тупо. На месте взять и прокатиться несколько раз. Это жестко. Мне бы 2 гритеров сейчас, чтобы я раннего нашел. Раннего нашел бы себе гритера в тройку. Гритер в тройку ранее довольно-таки приятный персонаж будет. Короче, что рыжий лис может сотворить? Во-первых, если во время крутки он получит обезруш, либо какой-то сайленс, то в конце он свою способность не юзнет. Это первый момент. Второй момент. Если прилетит какой-то... Ну, если вражеские фигуры поменяют местоположение, то он может тоже не закастить свою способность. И если в момент прыжка он тоже будет кастить свою способность, он раньше прилетит на ту точку, где сейчас находится, и туда закастит свою способность. То есть в пустое место может кинуть свою способность. Вот поэтому я не особо люблю этого рыжего лиса. Такая поплава с ним происходит зачастую. Но это чисто... А что он под себя кастанул? А, я понял. Понял, почему под себя кастанул. Из-за того, что вокруг него есть люди, он под себя кастанул. Давай. Давай. Гаси их! Мартретка! Тучка неправильно закастилась. Надо сейчас будет поменять немного местами. Ну, не сейчас, а чуть позже. Буду против Богоорка играть, судя по всему. Ну, по крайней мере, это то, что я вижу. Но без мартретки очень тяжело играть. Я имею в виду без мартретки в 3 звезды. Тяжелее некуда. На самом деле приятно. Если Рики соберу себе в 3 звезды, будет очень круто. Сейчас вот смотрите, куда он тучку свою закастит. То есть, когда все к нему впритык, то он кастует свою тучку. На себя. Вот ты какой скилловик. Орк-шаман 2 звезды, понял. Так давай ты еще вот сразу найдешь себе агоним. Посох 3-го тира, драконий рог. Ну вот, чтобы вообще не париться. Ну-ка. Ну вы это видите? Я возьму Кирасу. Я даже пожалел сейчас, что я дезолятор скипнул. Лучше бы я дезолятор оставил. Надо было скипать что-то другое, но не дезолятор. Вы прикиньте, сейчас мне под этот предмет 5-го тира упал бы, ну, был бы дезолятор еще сверху. Боже, я такой дурак. Зачем дезолятор скипнул? Там и маска 5-го тира хороша. Но ни в коем случае мне нельзя было... О, спасибо. Спасибо за гритеров 3 звезды. Спасибо, конечно. Очень приятно. Ох, очень приятненько. Так посередине его поставлю, чтобы он первый получил в табло и смог закасить, соответственно, свою ульту. Мартредочка, пожалуйста, давай в 3 звезды придешь, ну чтоб я не нервничал. Да, мне надо было просто рольнуть первого тира предмета, но не поверил. Ладно. Скипнул дезолятор и скипнул. Че плакаться теперь за то, что я скипнул этот дезолятор? Правильно? Правильно. Рапиру не брал, потому что у меня нет сейф предметов. Брать рапиру, когда у меня нет сейф предметов, это залог того, что ты дурак. Полный дурак. Максимальный дурак. Ну, кстати, нормально так. Нормалек. А что такое? Не можешь броню мою пробить, да? Учись. Учись как надо. Учись, как тебе старшая мартретка подсказывает. Хорош. Давай, еще одну мартредочку, пожалуйста. У них там что, какая-то перепалка или как?
Кстати, вот так вот двух Рики поставлю, чтобы максимально сайленс на всю область действовал. Сейчас этого вот орка тупо закрою. Можно, кстати, будет мортретку поставить ближе. Будет вообще шикардос. Ну да, не надо было, наверное, мне дезолятор скипать. Все, все, не буду я плакать больше за то, что я скипнул этот дезолятор. Все, не буду. Обещаю. А чуть-чуть можно? Сейчас, смотрите, вся вражеская доска сейчас будет находиться в сайленсе. Смотрите. Чекайте. Чпуньк. А как кастить? Алина-то умерла 3 звезды. Бывает. Не, я теперь не жалею о том, что я сейчас получил таки расу. Есть! Боже, спасибо, что не на 40-м раунде. Спасибо тебе. Что мы теперь делаем? Правильно, берем уровень. Мы могли бы, конечно, сейчас не брать уровень. Мы могли бы, там, не знаю... А, понял. Угу. У него еще 10 банок. Пу-пу-пу. Я с ним останусь 1 на 1. Но так как у него еще и 10 банок есть сверху, это будет проблема. Но тупо найти себе вот так вот легко себе шамана в 2 звезды, это сильно. Это надо иметь такой скилл, что прям всем скилл. Возьму, наверное, этот плащ. Плащ-пальто возьму, чтобы мне хотя бы не так больно прилетало от его тучки. Не, ну прикольно такой сайленс. 4 секунды хоть и действует, но это сильно. Еще, кстати, эта кираса полезна тем, что ее бафнули же в этом патче. Теперь она дает скорость атаки. Она не только броню понижает, она еще и скорость атаки дает. Она и дает броню, и отнимает броню, и еще скорость атаки сверху дает. Максимально полезный предмет, я считаю. Но реально это теперь намного полезнее, чем раньше была кираса. Теперь хотя бы ее в действительности можно использовать на убийцах и тому подобное. То есть добавили вариативность. Нормальные такие гранатки. Тупо весь стол находится в сайленсе вражеский сейчас. А когда я его в 3 звезды соберу, я его тупо посередине буду ставить, он будет накидывать свою тучку вокруг. Замечательно? Да гениально. Супер омега скилловик. Ну, у тебя сейчас они будут все стоять в тучке, кроме твоего мейн-персонажа. Ну, ничего страшного. Я думаю, сейчас я его смогу вынести. У него же есть там орк-шаман, который будет прыгать. И я, соответственно, должен их спокойно выносить. Так, ну-ка, ну-ка. Ладно. Было близко. Ну все, пока. Знаете, в чем минус? А минус-то в том, что я ему сейчас только минус 3 сниму, по-моему. Или сколько? Сколько я тебе сейчас сниму минуса? Минус 3. Еще винстрик. Ну, не, винстрик это приятно. А то, что минус 3 ему снес, это, ну, такое. Это грусть. Слишком мало ему снес. Ставить пока мне, кстати, некого. Он еще и орка чернокнижников 2 звезды нашел. Угу. Вот эта вот возвратка второго тира, она сильная. Очень сильная. Мне, конечно, для того, чтобы его уничтожать, надо будет очень много собрать. Не знаю, получится ли затащить. Я пока как-то смутно верю. Очень смутно верю. Берем эту реликвию. Почему мы ее берем? Потому что эта реликвия имба. Особенно в лейт-стадии. У меня хп много, я более чем уверен, что я доживу до лейт-стадии. Поэтому на 35-м раунде, на 40-м раунде я получу столько предметов, что будь здоров. И, ребята, я всем рекомендую эту реликвию сохранять, если вы доживаете до 35-го раунда. Потому что на 35-м раунде вы получите фиолетовый сундук и 3 синих предмета. Поэтому вы 3 синих предмета можете пересобрать, получить вдруг чего
получить это легендарную шмотку, когда переработаете. Но самое главное, чтобы сейчас никто не нашел щит 5-го тира. Если кто-то найдет щит 5-го тира, у меня будет проблема. Щит 5-го тира это, наверное, самая страшная вещь. Для моего такери это самая-самая страшная вещь. Единственное, что мне еще надо как-то против эльфа жить. О, броня плюс 6. Броня плюс 6 пойдет. Можно было бы этот медальон сейчас отдать, в принципе, в гриттер, а себе взять броню плюс 6. Я был бы намного плотнее. Так, это гриттер. На гриттера минус броня не работает, но благо хотя бы у меня есть броня. Так, пошел урон, пошел. Молот грома, хорошо. О, минус 2. Минус 2 это отлично. Это меня радует. Ну да, я 100% оставляюсь с богом орком. Тут еще, кстати, есть горн. Это... это жестко. Честно, он может меня спокойно вынести. Он может поставить свой горн, и я тупо могу стоять полдня долбить этот горн. И потом все, и что мне делать? А он, скорее всего, таки сделает. Если у него есть хоть капля логики, то он в действительности это сделает. Он найдет себе хана, он найдет себе... А, он уже готовится. Он уже готовится. Он еще и 10 банок не тратит. Ну, короче, что он делает? Смотрите. Вангую. Он сейчас делает следующее. Он находит себе сейчас хана, ставит фулл горн. У меня мартетка начинает бить этот горн. Вечность бить этот горн. И все. И финита ля комедия. И делай, что хочешь. Можно было бы попробовать эту волшебницу собрать в 3 звезды, чтобы вырубать его 3 персонажей, но я думаю, это бред, при том, что я еще соберу себе 9 убийц. Так, ну эльфа я вынесу спокойно. Да. О, я там того орка снова вынес. Ну, правда, я же говорю, что я ему по минус 3 всего лишь сношу. А это, извините меня, как капля в море. У чувака, кстати, там интересный билд. Full эльф. Ну, точнее, 6 эльфов. 4 рыцаря. Честно, я переживаю за то, что там есть чел вот этот богоорг. О, серьезно? Мой самый страшный сон сбывается? Товарищи, это пип-пип-пип. Пип-пип-пип. Ну тут пока что его выношу, слава богу. И ему аганима не хватает сейчас для полного счастья. Фух, ни разу не сработала возвратка. Отлично. Не могу не радоваться. Не могу не радоваться тому, что у нее не сработал щит. Не могу. Вот не могу и все. Сейчас еще Вич Докторов 3 звезды соберу. Шикардос. Вот так вот поставлю их двоих. Типа маленький Джон Уик, большой Джон Уик. Или Сильверхенд. Маленький Сильверхенд, большой Сильверхенд. Это жестко. Боже, как это жестко будет против него драться. Он еще и зверя собирает, который может меня тупо в стан поставить. А если орк-охотник, орк-шаман меня накроет своей тучкой, то будет вообще печально. Не столько предметов много надо. Ладно, сейчас посмотрим, что будет на 35-м раунде. Я надеюсь, мне что-нибудь полезное упадет. Мне надо будет найти предмет 5-го тира. На самом деле, ну, я волнуюсь. Я волнуюсь того, что в действительности он может меня спокойно вынести. Но даже если он мне вынесет, эта катка отлично. Вот ей-богу, эта катка будет шикарная. А он и собирает себе, кстати, горн, если что. Поставит фулл горн. Тяжко будет. Но мы не сдаемся. Мы не сдаемся, мы деремся до конца. Так, ваншот прилетел. Волшебница молодец. Она поставила свой... короче, обездвижила только что, если что, этого орка-шамана. Урона мало. Урона мало, но на самом деле это и более-менее плюс, потому что возвратка работает дебильная.
Хорошо, что не 3000 он только что мне вернул своим орком-шаманом. А он мог спокойно мне вернуть своим орком-шаманом 3000. Я даже не знаю, ну, типа, поможет мне новая синергия. Надо будет посмотреть, насколько она импактовая будет. Возможно, возможно, если бы мне упала мантия, я бы закинул эту мантию в свою мартретку, то вот эта вот новая синергия, она бы передалась в мою мартретку. И была бы здесь, наверное, аквапа, мне было бы намного проще играть. Потому что я бил бы первое чистым уроном, второе, вокруг мартретки бы срабатывала новая синергия. А вот, кстати, я это не знаю, потому что мантия, оказывается, не все синергии передает. То есть по типу такие, как инсектоиды, по типу как вот инсектоиды, нежить и что-то еще, короче, она не передает. Это уже проверено. Так, ну сейчас надо у драконов. Чпуньк. Хорош, 3000 урона. Нормас, нормас. 2 предмета нищебродских упало. Батлфури. Ну, Батлфури, наверное, возьмем. Батлфури возьмем, потому что там чел нереально спамит. Кристалл или шар. Ну, я кристалл возьму. Скорости атаки мне не хватает. Молнию скипну. И переделаю сейчас предметы. Есть более бесполезные предметы. Так вот сделаю. Я возьму бессмертие. Возьму бессмертие, потому что, как я уже говорил ранее, я себя ваншотнуть могу. А если я себя ваншотну, то я думаю, вы сами понимаете, что будет. То можно на этом будет заканчивать. Так, скорпиончик есть. Лично этот есть. Не хватает. Еще 2 убийц не хватает. Я не успею, да? Да, не успею. Надо было остаться все-таки пока что. О, себе ваншот вернул, если что, ребят. На секундочку. Туши. О, нет. Ой-ой-ой. А возможно, если бы у меня было только что бессмертие, то... Ой, не бессмертие, а возможно, если бы у меня было только что 9 убийц, я бы его снес. Так, надо 1 убийцу. Вот так. Кто лишний? 1. 1 Рики лишний остался. Но Рики надо в 3 звезды собирать. Надо сейчас еще будет грамотную расстановку сделать. Сейчас я его должен спокойно выносить. Я Вич-доктора, наверное, так и оставлю, потому что Вич-доктор даст страх вокруг себя. И все будет хорошо. Надеюсь, сейчас орк-шаман прыгнет в эту всю толпу моих убийц и сдохнет там. Он в орка-чернокнижника поставил предметы. На башер и тому подобное. Это печально. Надо, чтобы башер срабатывал в первую очередь. Не на... Опять ваншот прилетел. Ну, не имбалансный щит. Ну, тупо не имбалансный щит. Сдохни. Баночку юзает, баночку юзает. Ты глянь на него. Ты глянь, какой хитрый. Баночки юзает. Вот это у нас бойня с ним чисто. Я, наверное, вот этого поставлю, Бартрума. Стяжечка. Стяжечка, это хорошо. Надо какой-то, наверное, предмет 5-го тира поискать. Только какой? Маска 5-го тира хорошо зайдет. Ну, кстати, на такой стадии игры можно, в принципе, рискнуть рапирой. Можно попробовать. Оп. Ха! Хотел своего зверя поставить под меня. Чтобы зверь именно схватил мою мартретку, убил мою мартретку. Но не тут... Нет, нет, нет. Ну давай, мартретку. Я верю в тебя. Давай, давай. Какой анлак. То, о чем я говорил. Неимбовый щит. Я не знаю, зачем они такой щит сделали. Тупо не знаю. Вот хоть к гадалке не ходи, я тупо не знаю, зачем они сделали такой имбовый щит. Кстати, мне сейчас надо будет намного внимательнее быть, потому что он в зверя закинул эти предметы.
И это печально для меня, потому что башер будет лететь 100% в мою мартретку. И надо сейчас сделать такую грамотную расстановку, чтобы Вич-доктор накинул страх. Если что, то в первые секунды боя страх накинется на вот эту вот всю толпу, которая стоит рядом. Но в первые 3 цели точно, в остальные хз. Так вот сейчас сделаю. Давай, прыгай сюда. Нет. Ой, хорошо. Башер не в того, кого надо, полетел. Отлично. Ах! Мне 2 хп. Вот это у нас бойня с ним. Пожалуйста, приди Рики уже. Уже нужен Рики. Уже нужен Рики. Один Рики. Мне нужна его тучка. Слишком сильная тучка, надо ее брать. Надо ее брать 100%. Сейчас такая толпа народа будет. Сколько сейчас будет? 12 единиц. 12 единиц сейчас будет. Ну, нормас. Нормас, пока живем. Пока живем. Мне надо шмотка 5-го тира. Только какая 5-го тира шмотка мне нужна? Пока я даже на самом деле не знаю, какая 5-го тира шмотка мне нужна. Вроде бы как маска отлично смотрится. А вроде бы как не очень смотрится. Вроде бы как... Не, ну маска всегда хорошо будет. Это плюс 600 хп, плюс куча хп регена, но тоже там есть башер. Мне бы такое, чтобы было как-то... Чтобы, знаете, умертвить. Ой-ой-ой. Как же она больно бьет. Ну, нормально такая пачка предметов не насыпалась. Есть горн. Я, кстати, наверное, его возьму. Кабанчики, понял. Плевать, я уже язну как угодно эти кабанчики. Я не думаю, что они сильно зарешают. О, яйцо. Хорошо. О, это, скорее всего, сейчас будет конечная. Блин, я ни гор не хочу, ни башер не хочу тратить. Я, наверное, Мьёльнир возьму. Хотя и щит 5-го тира имбовый. Если верну его способность, верну Мьёльнир. О, верну его стан. Не, Мьёльнир возьму. Возьму Мьёльнир. Я рискую, но возьму Мьёльнир. Кстати, мифриловый доспех, по-моему, не снимает, если что, башер. Ой, он фулл горн поставил. А, не фулл. Так, хорошо, я орка шамана вынес. Башер от горна прилетел. Так, отлично. Пошел. У него шаманы. Нет. Пожалуйста, нет. Нет. Мартретка, живи. Пожалуйста, ну давай, сладкая моя. Фух. 1 хп. Шансы есть. Не все потеряно, надо расстановку сейчас сделать. Надо сейчас сделать расстановку. И, наверное, все-таки зря я драконий рог скипнул. Надо было драконий рог оставить и на гритера его кинуть. Сейчас, короче, в середину так буду ставить своего Рики. Почему я думаю, что я зря скипнул? Потому что, смотрите. Он накинет... Он накинул бы свой купол. А это плюс скорость атаки. Плюс скорость атаки всем в радиусе. И сейчас, кстати, я его чуть назад поставлю, потому что там есть зверь, который как бы свой башер может кастануть. А он кастанет свой башер в Вич-доктора. Сейчас красиво делаем, смотрите. Давай. Ритер, молю, добей. 20... Ах ты ж падлу, 20... Баночки поюзал, вот крысеныш. Баночки он поюзал, ты глянь на него. Не, ну у него хорошие предметы против меня. У него есть башер таргетный. У него есть щит 5-го тира, который я боюсь нереально. Но Фир, кстати, немного свое дело все-таки делает. Немного, но реально делает свое дело. Я все-таки жалею о том, что я драконий рог скипнул. Лучше бы я скипнул что-то другое. Драконий рог слишком полезный предмет. А его тупо взял и скипнул. Сейчас снова надо его обыграть. Сейчас все зависит от того, как я поставлю свою мартретку. Надо сейчас ее правильно поставить. Пожалуйста, не подведи расстановка.
Нет, нет, нет. Добейте, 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 город. Бывает. Ну как, нашел шамана в 2 звезды? На ранних уровнях. Нашел? Всю. Всю. Но это сложно было, это очень сложно. Ну, прикиньте, какая у меня мартретка заряженная. Я Рики себе нашел. Ну, давайте отдадим должное. Чел себе нашел на лютых лакичах. Во-первых, он нашел себе шамана, дизраптора. В 2 звезды довольно-таки рано. Ну, не, ну он все равно тоже грамотно предметы под меня подобрал. Щит 5 тира. Закинул в этого зверя. Зверь меня контролил. То есть он делал мне вечный башер. У него идея какая была? Он берет орка-шамана, он его керит, он закидывает ему магический посох, гонимчик, все такое. Закидывает в него. Вот этот зверь, он меня держит. Этот накинул свою тучку. Тучка дамажит, соответственно, по мне. Никто больше не дамажил, а вот тучка бы мне дамажила. То есть весь урон, который есть, он бы дамажил. Ну, то есть, если он заранее кастанул его. То есть, если он был бы у меня, допустим, сейчас не в полете уже вот этой вот способности этого зверя, то шаманчик этот бы не закастил свою тучку. Но это была очень красивая катка. Это была нереально красивая каточка. Ну, тупо ничего не могу сказать больше. Что я скажу по новой синергии? Не смог ее адекватно реализовать, если честно, потому что я как будто не особо на это внимание обращал. Вот на нее внимания особо не обращал. А вот на тучку Рики я обращал внимание. Тучка Рики все-таки импактная тема, особенно со старта. Вы просто 2 Рики ставите по углам, если есть такая возможность, естественно. То есть приоритетно мы это не делаем. Мы это делаем только тогда, когда есть возможность. Ставите 2 тучки, она накидывается на всю его вражескую доску, и все. Чел тупо АФК стоит, весь его стол. Собрали его в 3 звезды, тупо закидываете его в середину. Я не закидывал в середину по той лишь причине, что прилетал бы башер в него. И тучка первоначально, она бы не работала. А мне было самое важное, то, чтобы тучка это накинулась именно в ту толпу, где у него стоит вот этот весь народ. Потому что там много кастеров, много суммонеров и так далее, и так далее, и так далее. Ну, то есть, я думаю, вы сами видели. То есть от Рики импакт был. Первые 5 секунд для убийц — это то, что доктор прописал. Вот в действительности Рики мне помог. Очень помог. Но, как я уже говорил ранее, убийц контрить слишком легко. Во-первых, в катке не было ни единственного зверя. Это первый момент. Второе. Был бы эльф посильнее немножечко, то эльф бы меня вынес. Просто своими иллюзиями. Я тут по нему бы не попадал. Мне бы еще один предмет нужен был бы, то есть МКБ. И тоже, вы играете снова от мартретки. Можно играть, конечно, от рыжего лиса, если он вам пришел в 3 звезды ранее. Можно через 2 звезды, но рыжий лис — это поплава. Это поплава еще та. Он может свою крутилку взять туда, куда вообще не надо. И вот был бы, допустим, вот этот горн в середине, рыжий лис бы летел бы, кастовал свою способность именно в середину. Почему так работает, неизвестно. Короче. Слишком много надо для убийц. Слишком. Вот у меня была долгая игра. 43 раунда. 44, можно даже так сказать. 43 раунда я тупо катал против вот этого чела. Сейчас игры столько не длятся. И если бы не было вот этого вот хаотичных зверей, рейд ночных зверей, извините, буду их хаотичных зверей называть. Короче, рейд ночных зверей, если бы их не было, у меня бы не было столько предметов. Мне тупо фартануло. И фартануло то, что щит пару раз не сработал как надо у него. Сработал бы пару раз как надо, я бы сдох. Еще раньше. Ну что могу сказать? Катка была обалденная. Я получил тонну эмоций. Особенно стартовый ролик. Вот твой стартовый ролик. Старт ролика тоже был замечательный у меня. Там, где я тупо такую кашу немножко сделал. Ну ладно. Что вы думаете по поводу этой катки, вы напишите в комментариях. А также, ребят, не забудьте поставить свой лайк за такую-то каточку. Реализация убийц плюс новой синергии и показал в полной красе этого Рики. Я думаю, Рики раскрылся на 150%. По крайней мере, я в это уверен. А также не забудьте подписаться на мой YouTube, потому что осталось совершенно немного до 2000 подписчиков. Я буду это говорить, пока не достигнем. Поэтому, ребят, подписываемся, поддержи меня. А также у меня есть телеграм-канал. Он закреплен в описании под видео, в комментариях под видео, и на экране у вас появится QR-код. Всем спасибо за просмотр и всем удачи!